Здравствуйте, мои любимые, дорогие, родные троечки. Приветствую вас. Давайте посмотрим, что стучит, что гремит, на пороге стоит, дверь открывает, на порог вступает. Итак, что стучит? Это новость о том, что вас вскоре ждут перемены. Троечки. Слушайте, карта отшельника. Ну, здесь вы явно уйдете либо в отпуск, либо на больничный, либо же скажете, идите все в сад. Я абстрагируюсь, не хочу никого видеть, отключаю телефон. Желание уйти от всего мира, либо погрузиться в какие-то знания, обучение, тоже может быть. Итак, что стучит? Новости, которые будут говорить о том, что вас скоро ждут перемены. У кого болен ребенок, здесь он пойдет на поправку, но каким-то, знаете, странным образом. У кого-то нужно будет, ну, смотрите, паш мечей. Необычным образом, я не знаю, как это объяснить. Верховная жрица тайно покрытая мраком. Верховная жрица, что-то может быть, кстати, нетрадиционной медициной, иглоукалыванием в том числе. Может быть, какие-то, ну, тут острые предметы, да, может быть, не знаю, какие-то попробовать... Ой, эти аппликаторы Кузнецова, либо же, как они там, Ляпко, что-то такое. Может быть, нужно пойти действительно на иглоукалывание, может быть, нужно пойти поизучать что-то. Тут не традиционной медицины, я скажу так, у кого больные дети, потому что шестерка кубков — карта детей. Тут буквально изображены дети, которые дурачатся, а умеренность — это выздоровление, умеренность — это вяло текущий какой-то процесс, это карта улучшения ситуации, но вяло текущая. Но вот Верховная Жрица скорее говорит магией, скорее говорит нетрадиционной медициной. И паш мечей может говорить о иглоукалывании, о чем-то остреньком. Это может быть... не буду не врач и не буду говорить, но здесь очень похоже на то. У кого детей нет, здесь очень может быть, что вскоре объявится человек, который за вами следит, человек из прошлого, о котором вы ничего не догадывались, не знали, который давно-давно за вами наблюдает. Объявится, с чем придет, если это человек. Ну вот опять же наблюдает, смотрите, через лупу смотрит, будет что-то предлагать. Ой, будет говорить о том, что он изменился, у него какие-то перемены в жизни, о том, что вот теперь он, кстати, переехал, возможно, что пришлось завершить какой-то этап в своей жизни, возможно, кого-то пришлось спасать, то есть это какой-то волонтер, занялся волонтерством, либо же, ну, то есть карта смерти здесь буквально изображается как смерть и спасение вот этих бедных животных, да, поэтому, может быть, человек действительно куда-то уехал, спасая себя, либо спасая кого-то. Ну, тут скорее вы о человеке ничего не знали. Так, а теперь давайте посмотрим, что гремит. Это новости издалека. Какие новости издалека вас ждут? Король жезлов объявится. Король жезлов, который был рыцарем кубков, с которым вы поругались, он теперь рыцарь мечей, который ревнует, с которым была ссора, объявится с чем? Тут бывший, который скажет, до сих пор сижу в твоей клетке, до сих пор по дьяволу привязан, зависим, карта любовники. Может говорить о том, что действительно влюблен, будет говорить о любви, но не верьте, потому что здесь нарцисс, самый натуральный, он смотрит в зеркало, он любит только себя. Конечно, будет говорить о том, что вы ему нужны, но при этом шестерка жезлов, вы знаете, очень похоже на то, что свой нарциссизм он не сможет спрятать. Здесь придет как тринфатор-победитель и будет говорить о том, что вроде бы как вы ему нужны, но в то же время и не очень. Очень похоже на то, что как раздвоение личности. Либо будет хвастаться какими-то успехами, но в то же время говорить, что не может без вас. Но карта любовники здесь, она говорит о том, что ему скорее нужен он сам, и ему нужно ваше, может быть, одобрение, может быть, ваша поддержка о том, какой он молодец, храбрец, но не более того. Любовники все же здесь особенные. В этой колоде здесь буквально нарцисс. Нарцисс, который смотрит в зеркало и видит себя совсем другим, не такой, какой он есть. Поэтому король жезлов, мужчина огненного знака, Овен, Лев, Стрелец, ждите на пороге. Ревнивец, влюбленный ревнивец, который является явно нарциссом. На пороге стоит. Давайте посмотрим, что стучит, что гремит, на пороге стоит. Какие перемены стоят на вашем пороге. Или кто стоит на вашем пороге.
Королева Пентаклей стоит на вашем пороге. И королева кубков. Здесь, и король кубков. Смотрите, если вы были женой короля кубков, потому что королева Пентаклей женщина денежная, либо же жена короля кубков, то здесь на пороге это бывший, допустим, да. Семерка мечей. Человек, который будет осторожничать с вами, пытаться, может быть, как-то взаимодействовать, но понимать, что нужно, настолько подбирать каждое слово, чтобы не ранить. Зачем ему это? Не знаю, защищается, обороняется. Не-не-не, я не виноват. Очень похоже, что он защищает свои деньги. Поэтому вас ждет неприятный разговор, в котором нужно будет подбирать каждое слово, либо будет подбирать каждое слово король кубков, потому что он хочет защитить свои деньги. Может быть, королева Пентаклей, тогда вы это не его жена, а деньги, которые он вам должен. Это может быть бывшие, это может быть алименты, это может быть какой-то должник ваш. И вот он будет очень осторожничать, он будет защищаться, обороняться, чтобы защитить какие-то свои финансы. Я не могу, у меня нет. Врать ли он будет? По семерке мечей, конечно, может быть, но семерка мечей это мальчик-обманщик. Но здесь скорее изображен, что он будет тщательно подбирать слова, чтобы не нарваться на на конфликт, да, не порезаться словами. Потому что он защищает, денег у него предостаточно, не верьте. Потому что девятка Пентаклей говорит о том, что он очень-очень обеспечен. Все хотелки свои он может исполнить. И он тут выпадает как король Пентаклей. Деньги у него есть, но он их защищает и будет подбирать слова, чтобы вы его не обобрали. Не обобрали. Здесь какой-то мужчина. Кстати, может быть, это ваш работодатель, который будет пытаться защитить свои финансы, чтобы не дать вам лишнюю копеечку, чтобы не заплатить вам премию или вообще не заплатить. Тоже будьте осторожны. Обманывает. На самом деле обманывает. Все у него есть. И защищает какие-то свои границы, защищает свои владения, защищает свои денежки. А деньги у него есть однозначно. Так. Что дверь открывает? Какая дверь для вас откроется? Здесь дам короткий такой. У кого разочарование в любви, в партнерских отношениях любого типа, потому что здесь вы явно, обнимаясь с котиком, плачете по поводу того, что тройка кубка разлитая. Дружба разрушилась, отношения разрушились, треугольник был. То есть тройка кубков разлитая, тройка это как треугольник, так и дружба, да, и плачете над тем, что не сложились какие-то отношения дружеские либо любовные, то здесь туз жезлов говорит о том, что к вам придет туз жезлов искра, огонь, но по восьмерке Пентаклей искра и огонь к работе. Поэтому здесь придет творчество, здесь придет вдохновение после этого сожаления, да, то есть вы ударитесь в работу. Это для вас откроет эту дверь. То есть после того, как у вас не сложились какие-то отношения партнерские, дружеские, либо любовные, к вам придет творчество. Вам дадут как замену творчества. Творчество, огонь, желание заработать, вкладываться, командная игра какая-то, кому-то помогать в чем-то тоже, может быть, волонтерство в том числе, да, то есть тут страсть, огонь, желание действовать, и восьмерка Пентаклей здесь изображена как командная игра, как работа, как творчество в том числе, поэтому здесь вот такие двери для вас откроются. И последний вопрос, кто на порог вступает? Что на порог вступает? Итак. Помиритесь с некой королевой кубков, если она ваш ребенок. Карта ребенка выпала. Вы с ней ссорились. Смотрите, карта дурака и королева кубков. Если у вас взрослая дочка, которая уже королева, скажем так, да, то есть уже совершеннолетняя, то карта мира может говорить о том, что вы либо с ней помиритесь, либо она приезжает издалека по карте мира, либо это будет видеозвонок какой-то. Также может быть, что вас ждет путешествие за границу с королевой кубков, женщина водного знака. Новые начинания в интернете с королевой кубков, женщина водного знака тоже в том числе. Дам такие трактовки. Еще что может быть по дураку? Отправление в новый путь, новые начинания или ребенок. Да? То есть 3 варианта, скажем так. Обнуление отношений каких-то, возобновление отношений с королевой кубков и карта мира примирения. Тоже может быть. Здесь спросила по поводу чего это. Здесь очень похоже на то, что вы поссорились, и очень похоже на то, что у вас кто-то будет мирить.
королева мечей, король мечей и тройка пентаклей. Это взаимодействие, это сотрудничество, это партнерство. То есть это кто-то, кто вас будет перемирять. Кто поможет вам помириться, кто поможет вам переехать. Куда-то тройка пентаклей, сотрудничество, совместная работа. Поэтому, если вы собираетесь переезжать, начинать какой-то бизнес, то вот здесь вот эти двое людей вам помогут, вас поддержат, вам подскажут. Если же это все же примирение с кем-то, то здесь будут посредники. Да будет так. Я желаю вам счастья, здоровья, процветания, благополучия, а также взаимной любви. До новых видео. Пока-пока.